Всем привет, друзья! В этом видео буду монтировать мембрану, сразу закреплять ее контр-обрешеткой и набивать саму обрешетку. Всем приятного просмотра! Начинаем! На этом канале вы найдете более 150 серий о изготовлении небольшого дома с летней террасой. В прошлых сериях я сделал основу крыши, смонтировал стропила, оформил свесы и набил лобовую доску. Теперь самое время заняться обрешеткой. Пока есть легкий доступ к свесам основной крыши, соберу два яруса лесов и смонтирую торцевые планки. Чтобы обеспечить плотное прилегание планки, пришлось срезать часть верхнего J-профиля. Планки крепил снизу вверх, чтобы следующая планка ложилась сверху. Так вода не будет попадать под планку. Планку закреплял сверху к металлочерепице, а с фронтальной части в деревянный брусок. На коньке планки смонтировал самым простым способом – внахлёст и под сам конек. После монтажа ветровых планок заказал доску 120 на 25 мм. На крышу мне понадобится 11 обрешеток длиной 7 метров. Приступаю к заготовке обрешетки. Каждая обрешетка будет состоять из двух частей. Длинной, чистовой размер которой будет 560 см, и короткой 140 см. Нужное количество обрешетки нарезал. Теперь уберу с них грязь мойкой высокого давления. Пока сохнет доска, нарежу трехслойную мембрану AQ-Prof. Эту мембрану я использовал на основной крыше. Данная мембрана очень качественный продукт, с которым легко и приятно работать. Эта ветрозащитная мембрана не пропускает воду, но пропускает пар. Спросите, зачем использовать такую дорогую мембрану на открытой террасе? Отвечаю, на будущее. Мало ли решим перевести террасу в теплое помещение. Все может быть. Мембрану заготовил, теперь покрою доски антисептиком огнебиозащитой. Быстро, да, вот так? Пока сохнет антисептик, закреплю капельник. Креплю его на оцинкованные саморезы с пресс-шайбой. Крепление делаю в верхней части только в стропила. Нахлёст я буду делать приблизительно вот сантиметров 15. Мне главное, чтобы торцы всех планок лежали на стропилах. Вот видно. А вот эту планку мы подрежем. В принципе, можно и не подрезать, сделать просто большие нахлесты. Но тогда часть, получается, планок будет вот здесь вот на весу. А я хочу, чтобы торцы планок были именно на стропилах. Мне кажется, так будет крепче.
В будущем капельник также закрепится кронштейнами водосточной системы. Подрезку капельника хотел сделать ножницами, но красиво сделать не получилось, хотя и тренировался. Решил отрезать варварским способом с помощью болгарки, но рез делал на самых слабых оборотах. Благодаря оборотам я заметил, что краска не закипала. Получилось что-то типа холодного реза. Продолжаю монтаж. Капельник смонтирован, теперь на него наклею двухсторонний спецскотч. Он остался от основной крыши, на этот скотч закрепится мембрана. Также для контр-обрешетки заготовил рейки 50 на 25 мм. Сделал их из той же доски 120 на 25 мм, распустив циркулярной пилой с параллельным упором. Их также покрыл антисептиком. Пришло время монтажа мембраны. Мембрану закрепляют только контр-обрешеткой. Здесь моя задача ровно расстелить мембрану. За ориентир беру кромку капельника. На начальном этапе контр-рейку креплю на 2 гвоздя длиной 8 см. При этом гвоздь не забиваю до конца. Если вы заметите, что мембрана у вас уходит, вы легко достанете гвозди и сделаете нужную корректировку. Раскатываем мембрану и закрепляем контр-рейку на первой погонной линии. Первый погон смонтирован, можно пробить все гвозди и приклеить мембрану к капельнику. На торцах свесов контр-рейку крепил на шурупы. Дело близится к ночи, всю обрешетку решил поднять на леса, чтобы собаки опять ее не испачкали. Где они вообще грязь находят? На следующее утро для свесов сделал дополнительный упор, чтобы они не кивали вниз, пока я буду монтировать обрешетку. Первую доску обрешетки монтирую по краю контр-обрешетки, креплю ее на сотые гвозди. Гвоздь пройдет контр-обрешетку и на 5 см зайдет в стропильную ногу. На торцах обрешетку креплю также на шурупы. После того, как набью всю обрешетку, свесы получат жесткость. Вот тогда я и применю в этих местах гвозди. Так, теперь следующая, вторая обрешетка у меня пойдет в перевязку в шахматном порядке. Первая получается длинная здесь, теперь вторая обрешетка будет длинная вот здесь. А вот такая подрезка будет вон там, с края, с той стороны. Вот приблизительно вот так. Делаю разметку для второй доски. Шаг металлочерепицы будет в 35 см. Вылет черепицы за первую обрешетку будет примерно 4 см. Вторая доска должна быть смонтирована, чтобы на ее середине было 35 см, с учетом вылета в 4 см. В некоторых местах приходилось убирать пузо с помощью пилы и стамески. Если у вас наоборот ямы, то там можно использовать фанеру толщиной 4 мм.
Две стартовые доски сформированы, теперь в дело пойдут два брата шаблона. Вся последующая обрешетка монтируется по шаблону. Закрепляем шаблоны на прошлой обрешетке. Равняем доску и забиваем по краям по одному гвоздю. Затем откручиваем один шаблон и переносим его на середину. Доска может быть дугой. Эту центральную неровность тоже нужно контролировать. Обрешетка параллельна, теперь можно забить оставшиеся гвозди. Короткие и длинные части я креплю в шахматном порядке. Это очень важно, от этого зависит жесткость наших свесов. Четыре доски смонтировал, пришло время расстелить второй ряд мембраны. Второй ряд мембраны ложится на первый с нахлестом в 20 см. Для этого контррейка первого ряда должна быть не закреплена. Это тоже нужно учитывать, не спешите махать молотком. Второй ряд мембраны зафиксировал, продолжаем набивать обрешетку. А два шаблона не позволят нам ошибиться. Скрепыши? Отлично, осталось постелить третий узкий ряд мембраны. Нахлест мембраны на стену делаю сантиметров 20-25. На этапе монтажа металлочерепицы этот нахлест зафиксирую на стене. Вся обрешетка смонтирована, теперь на торцах засверлю отверстия для сотых гвоздей. Данное действие не расколет рейку и облегчит посадку гвоздя. Здесь гвоздь должен зайти в лобовую доску, а ее толщина, как помните, всего 2,5 см. Можно сказать, ювелирная работа. Кстати, ни один гвоздь не вышел за лобовую доску. Все остались в теле. Всю обрешетку пробил гвоздями. Теперь нужно подрезать свесы. Делаю разметку.
Выставляю на пиле глубину реза в 27 мм и приступаю к работе. В труднодоступном для пилы месте делаю подрезку ручной пилой. Саму мембрану в этом месте завернул на доску и зафиксировал на несколько саморезов. Теперь можно снять подпорные стойки и запшикать торцы антисептиком для придания настоящей жесткости. Ну вот и наша обрешетка готова. Основа под металлочерепицу получилась не идеальная, но вполне ровная. Местами обрешетка прыгает до сантиметра. Для металлочерепицы это нормально, на основной крыше погрешности были посильней. В следующей заключительной серии буду монтировать металлочерепицу, планку примыкания к стене и ветровые планки. Спасибо вам, что досмотрели это видео до конца. Если не видели прошлые серии, обязательно посмотрите, переход на них будет в конце ролика. Если у вас есть желание, поставьте этому видео лайк и оставьте комментарий. Желаю всем удачи, легкой стройки, скоро увидимся. Всем пока!